Мы сегодня будем делать вот это. Мы берем пачку вот таких салфеток. Берем. И что дальше? И что делаем? Кстати, если говно какое-то. Хотя горит. Смотрите, это сейчас разгорится, пацаны. Это сейчас разгорится. Ой, горячо, попробуйте. Правда, горячо. Вот это горячо, топовое. А ну-ка, что будет? Смотри, здесь уже кто-то пробил, да? Вот этот вот человек дебил. Сказал. Хватит. Там горит хорошо. Какой у тебя канал? И Бинго вроде называется. Бинго. Да. Бинго, бинго, бинго. Бинго. Смотрите, бинго, смотрите. Бинго, бинго, бинго. Ну, салфетки у нас догорают. Смотрите, бинго, бинго, бинго. Бинго, бинго, бинго. Кто сказал бинго, блядь? Ты чё, сучёныш, матом ругаешься, долбоёб хуев? Ой, Я нашел бумажку. Бинго, бинго. Прочитай, что здесь написано. хуесос хуев, блядь. Почитай, что здесь. Дай читаю. Так, минеральная вода. Так, что у нас? Синежская, 1,5 литра. Прочитай, что здесь написано. Так, и что там с салфетками у нас? Минеральная вода. Салфетки. Я попрошу, чтобы... Все, короче, всем пока, всем пиздец, всем хуец.